Если у вас кашель более 7 дней без улучшения, сдайте на участке в поликлинике или в лаборатории анализ для раннего выявления коклюша. Более точные методы — это ПЦР и серологическое исследование крови для выявления антител. У кого сейчас кашель, ангина, насморк, температура, есть назначение врача, но нет возможности при симптомах простуды провести процедуры. Вы просто не знаете, как это делать. Я вам помогу. Я запустил регистрацию на свой авторский курс, называется «Простуда под контролем», где вы всего за 1 месяц научитесь и будете знать, как оказывать помощь детям и взрослым при простудных заболеваниях и их симптомах. Поспешите, друзья, старт уже с 12 декабря. Всем, кто хочет зарегистрироваться на курс, пишите ко мне в директ слово «курс» и обязательно читай описание к этому видео.